So in this fifth chapter, Rupa Goswami has given evidence from the scriptures to show that devotional service does not depend on anything material. И в этой главе Рупа Госвами говорит о том, что преданное служение не зависит ни от чего материального. In other spiritual processes, like jnana or karma, then many other things are required. В других процессах, таких как джняна или карма, требуется много чего еще. Just like if you do the process of jnana, cultivating knowledge, you have to have a lot of philosophical knowledge. You have to know the scriptures very well, and you have to be very peaceful in your mind. Например, если вы культивируете джняну, то вы должны обладать огромным философским знанием, знать священные писания очень хорошо, и ваш ум должен быть очень умиротворен. Or if you're doing some kind of karmakandi activity, you have to have all kinds of paraphernalia, and you have to do everything at the proper time, and it has to be the right place, everything has to be just right. Если вы занимаетесь кармакандой, то вы должны иметь все соответствующие парафиналии. Вы все должны делать в соответствующее время и в соответствующем месте. But with devotional service, it doesn't matter. Devotional service, it doesn't matter if you have a good birth or you don't have a good birth. It's not important, it doesn't matter. Но это все не касается преданного служения. Здесь не важно, имеете вы хорошее рождение или не имеете его. You know, we may think birth is very, the good birth very important. You should be born in a nice Brahmana family or a nice aristocratic family. Then it's very easy for you to advance. But in devotional service, this doesn't matter. И мы можем думать, что если человек родился в хорошей брахманической семье или в аристократической семье, то легче всего двигаться вперед, но для преданного служения это не важно. In the last class, we were reading about how Bhaktisiddhanta Sarasvati fought against the Nityananda Vamsas, who were claiming they had the right to be the Acharyas because they were the descendants of Lord Nityananda. И на последней лекции мы как раз говорили о том, как Бхактисиддханта Сарасвати сражался с Нитьянанда Вамшами, которые утверждали, что они являются последователями Господа Нитьянанды. But Bhaktisiddhanta Sarasvati established on the basis of scripture that devotional service doesn't depend on birth. Но Бхактисиддханта Сарасвати на основе писаний доказал, что преданное служение, оно не зависит от рождения. It doesn't matter if you're born in a high class or a low class family. Неважно, где ты родился, в семье высокого класса либо низкого класса. What is important is that you have the mood to want to give service to Krishna and you want to offer yourself in the service of Krishna. И все, что, и то, что действительно важно, это когда у вас есть настроение делать все для Кришны и предложить все, что у вас есть Кришне. So one's purity is also not important. It doesn't matter what you did before you became a devotee. Также не имеет значения чистота человека. Не важно, что он делал до того, как стал преданным. There's a saying, every saint has a past, and every sinner has a future. Есть пословица, что у каждого святого есть прошлое, а у каждого грешника есть будущее. So it doesn't matter what you did in the past. You may have done a lot of sinful things before you became a devotee. But if you've taken up devotional service and you give up all the bad habits, then that's the main thing. Таким образом, неважно, что человек делал до того, как стал преданным. Возможно, он совершал множество грехов, но главным здесь является то, что
принял преданное служение. So there's no atonement necessary to take up devotional service. Devotional service itself purifies everyone. Таким образом, нет необходимости в каком-то очищении. Преданное служение чисто само по себе. We may be thinking, well, I should purify myself first before I start to become a devotee. No, you just become a devotee and you'll get purified. Кто-то может думать, что мне сначала нужно совершить какое-то покаяние, очиститься, и только потом я смогу стать преданным. Но это не обязательно. Нужно стать преданным, и тогда вы очиститесь. In other processes, it doesn't work like that. In other processes, they want you to get purified first. They want you to do some atonements. И в других направлениях, в других системах это не работает. То есть там нужно для того, чтобы там нужно сначала очиститься и пройти какое-то искупление. They may tell you, oh, you have to practice celibacy for a year, or you have to do yoga asanas, or you have to give away a lot of charity, do a lot of charity, and then you become qualified. And then you become qualified for their process. И мы могли бы сказать, о, ты должен год соблюдать целибат, заниматься йогой, делать пожертвования, и только тогда ты станешь квалифицированным, чтобы стать преданным. But you just have to do devotional service, and you'll get the purification. Но для преданного служения это не так. Как только ты начинаешь заниматься преданным служением, ты тут же обретаешь чистоту. So Rupa Goswami is giving evidence from the scriptures to establish this fact. И Рупа Госвами приводит доказательства из священных писаний, чтобы утвердить этот факт. Okay, go ahead. В пятой песне Шримад Бхагаватам Ришабхадева определенно говорит своим сыновьям: люди, занятые кармической деятельностью, снова и снова рождаются и умирают, и до тех пор, пока они не разовьют в себе чувство любви к Васудеве, у них нет шанса выйти из-под влияния суровых законов материальной природы. Таким образом, любого, кто ревностно исполняет все предписанные обязанности своей варны и ашрама, но не развивает в себе любви к Верховной Личности Бога, следует считать напрасно прожившим человеческую жизнь. Okay, so Lord Rishabhdev is one of the incarnations of the Supreme Personality of Godhead, who appeared in the Treta Yuga. И Господь Ришабхадева — это одно из воплощений Верховного Господа, который явился в Трета-югу. And he was the emperor of the world. Он был императором мира. And he had 100 sons, and he gave his sons very important instructions. И у него было 100 сыновей, и он дал им очень важные наставления. From his 100 sons, first one son, one of the 100 sons was Bharat Maharaj, who became the king after Rishabhdev. И одним из этих 100 сыновей был Бхарат Махараджа, который стал царем после Ришабхадева. And then 9 of the sons were called the Navyogendras, and they were traveling everywhere and preaching the message of devotional service. И 9 из этих сыновей, которые назывались Навайогендрами, повсюду путешествовали и проповедовали преданное служение. And then there were also 9 sons who the kingdom was divided among them. The whole world was divided into 9 between the different sons. И весь мир был поделен на 9 частей между различными сыновьями Ришабхадева. And the other 81, they were all brahmanas. И остальные 81 сын, они были браманы. So here, in the fifth, quoting from the fifth canto, Rishabhdev has come to give instruction to his sons. И здесь описывается, что в пятой песне описывается, что Ришабхадева пришел дать наставление своим сыновьям. Rishabhdev himself is preparing for retirement. He is going to take vanaprastha. He is going to give up the throne, and he is going to go to the forest to do austerity.
И Ришабхадева готовился к тому, чтобы оставить трон и отправиться в лес для совершения аскез, отправиться в отречение. This is the Vedic system that people will retire. They will not hold on to their positions, but they will retire. И такова ведическая система. Люди уходят со своего места, которое они занимают, со своего поста. And this way will allow the young younger people to come up and to take the responsibility. Таким образом, они позволяют более молодым людям прийти на это место и выполнять свои обязанности. So Rishabdev is instructing his sons in the importance of devotional service. И таким образом Ришабхадева дает наставление своим сыновьям о важности преданного служения. He said if people just simply work to enjoy the results of their work, what do they get? They would simply have to stay in the material world. They will only get birth and death. И что он говорит? Он говорит, что люди, которые работают ради того, чтобы обрести плоды этой работы, они просто остаются в этом материальном мире, в мире рождения и смерти. So he says that people just simply do their duties according to the varna and ashram, but they don't develop any love for the Lord, for Vasudev, then they've wasted the human life. И он также говорит, что если люди просто занимаются той деятельностью, которая положена им, соответствует их варне и ашраму, но при этом не развивает любви к Верховной Личности Бога, то следует считать их напрасно прожившими человеческую жизнь. So we have to understand the purpose of human life, that human life is given to us, that there's responsibility there. И мы должны понимать всю важность человеческой жизни. Эта человеческая жизнь была дана нам, и здесь есть определенная ответственность. And the responsibility is not just to eat and sleep. И эта ответственность заключается не только в еде и сне. Of course, the basic needs of the individual have to be met. The basic needs have to be satisfied. Конечно же, основные нужды человека должны быть удовлетворены. But we have to understand there's a higher purpose also. Но мы должны понимать, что также есть высшая цель. We have to understand that the soul is eternal, and when we give up the human life, we will take another body. We have to prepare for that. Мы должны понимать, что душа вечна, и когда мы оставим эту человеческую жизнь, мы примем новое тело, и мы должны к этому подготовиться. So Rishabdev is appealing to his sons not to waste the human life. И таким образом Ришабхадева он призывает своих сыновей не терять понапрасну человеческую жизнь. There are two kinds of people. One is a brahmana and one is a kripana. Есть два типа людей: одни брахманы, а другие крипаны. Brahmana means one who is very generous. He will give everything. И брахман означает тот, кто очень щедр. Он отдает все. But the kripana is a miser. He won't give anything. He won't like to use anything. Но крипана это тот, кто все собирает. Он ничего не хочет отдавать. Yeah, the miserly person, they have the human body, but they won't use it to inquire about the absolute truth. И эти нищие люди, они не используют человеческое тело для должной цели. So they waste their life simply in sense gratification, eating, sleeping. И они напрасно проживают свою жизнь просто в еде и сне. That can be done in anybody. You don't need the human life to do that. The animals also eat and sleep. You don't need a human body if you're just going to eat and sleep. Но для того, чтобы есть и спать, не нужно человеческое тело. Этим можно и заниматься в теле животного. Human life is meant for something higher, meant for inquiry into the absolute truth.
Человеческая жизнь предназначена для чего-то более высокого. Она предназначена для того, чтобы вопрошать об абсолютной истине. And if we don't do that, then we've wasted the human life. Then we're very foolish. И если мы напрасно проживаем человеческую жизнь, то мы очень глупы. Go ahead. Это подтверждается также в 11-й песне Шримад Бхагаватам 11.32, где Господь говорит Удаве: «Дорогой Удава, того, кто нашел прибежище во мне, полностью вручив себя мне и следует моим наставлениям, забыв обо всех предписанных обязанностях, нужно считать лучшим из людей». Из этих слов Верховной Личности Бога можно понять, что люди, увлеченные филантропической, этической, нравственной, альтруистической, политической, социальной деятельностью, могут считаться хорошими только с мирской точки зрения. Более того, в Шримад Бхагаватам и других подлинных ведических писаниях утверждается, что человек, просто действующий в сознании Кришны, занимающийся преданным служением, находится в гораздо более выгодном положении, чем те, кто занимается филантропией, этикой, моралью, альтруизмом и благотворительностью. Okay, so a quote from the Uddhava Gita, Lord Krishna's instructing Uddhava in the 11th canto of Srimad Bhagavatam. И в 11-й песне Шримад Бхагаватам Господь Кришна дает наставление Удаве. That even though one may be very, may have many material qualities, but if he's not a devotee, it's not very good. If he has not? If he is not a devotee, then it's not good. Even though he has so many good material qualities, seems like, oh, he's very great man, very good man, he has so many material qualities. But if he's not a devotee, it's useless. И даже если человек обладает многими хорошими качествами с материальной точки зрения, тем не менее, если он не является преданным, то все это бесполезно. We see in material world, well, so many men, they're very great politicians, or they're very moral, or they're very kind, very caring for people, trying to help people materially. Мы видим, что в материи, в нашем мире очень много таких очень высоких людей, занимающих высокое положение, политиков, которые очень нравственные или те, которые заботятся о людях. So we may think they're great men, but actually they're just under the modes of nature. They may appear to be in the mode of goodness, but they don't stay in the mode of goodness all the time. Sometimes they become influenced by passion, sometimes by ignorance. И таким образом мы думаем, что это великие люди, но на самом деле они также находятся под влиянием гуны материальной природы. И мы видим, что они находятся под влиянием гуны благости, и думаем, что они в ней находятся, но это не так. Возможно, они какое-то время находятся под влиянием гуны благости, но затем они попадают под влияние гуны страсти и гуны невежества. So this means they're nice in terms of the material world, but that's very temporary. Это значит, что они хорошие люди с материальной точки зрения, но все это временно. Because they're not devotees, so they don't understand the real nature of the soul. They have not understood their spiritual duty. И поскольку они не являются преданными, то они не понимают реальное предназначение души, они не понимают их духовных обязанностей. They simply think in terms of the body. The body is temporary. И они думают телесными концепциями, а тело временно. Just like I remember in Prabhupada's time, there was what happened. There was a problem in Bangladesh. You know Bangladesh? It's a part, yeah. It was a part of, you know, India used to be include Bangladesh and Pakistan. They got separated, they became one country. Pakistan and Bangladesh were one country, and then they separated, became two countries.
И помню, как во времена Шрилы Прабхупады зашел разговор про Бангладеш. Бангладеш — это была часть Индии, но затем возник вот этот вопрос между Индией и Пакистаном, когда Пакистан присоединил Бангладеш. Они сначала были одной страной, а потом разделились. So the people in Bangladesh, they suffered a lot. There was so much hardship there. No money, no food. И люди в Бангладеше очень страдали, там испытывали очень много трудностей, у них не было денег, не было еды. So some people decided they would do an event. They put on a big concert, a music concert to raise money for Bangladesh. И определенная группа людей решила сделать такой музыкальный концерт, чтобы собрать деньги для людей из Бангладеша. So they had a big music concert, and so many big names, famous men, they all came and sang and music, played music, and raised money to give to Bangladesh. И таким образом они сделали этот большой, огромный концерт, где участвовали много певцов, знаменитостей, которые там выступали, и они таким образом собрали деньги для людей Бангладеша. So some people thought, oh, this is very good, this is very great. But Prabhupada said, it's not so great, it's just material. И некоторые думали, о, как это здорово, они так замечательно все сделали, но Шрила Прабхупада думал, что нет в этом ничего хорошего, это все материально. It said, their money, they raise some money, it's not going to solve the problem of life. И он говорил, что если они собрали какие-то деньги, но эти деньги они не решат проблем жизни. The real problem of life is not how to get food, but it's birth and death. И истинная проблема жизни состоит не в том, как добыть еду, а в рождении и смерти. We're here in this material world, and we have a temporary material body. Мы здесь в этом материальном мире, и у нас есть эти временные материальные тела. We are all suffering and enjoying according to our past deeds. Мы все наслаждаемся и страдаем в соответствии со своими прошлыми поступками. Somebody is living in what we may consider to be luxury, and somebody is living in poverty. Кто-то живет, как мы то считаем, в роскоши, а кто-то живет в бедности. We're all in different situations according to the our previous lives. Все мы находимся в разных ситуациях в соответствии с нашими прошлыми жизнями. But it's not a big. We don't need to worry about that. We should understand these situations are all very temporary. Но мы не должны испытывать какое-то беспокойство по этому поводу, поскольку мы знаем, что все эти ситуации временны. We don't live forever. We all have to give up the body. And when we take the next birth, we'll go to a different situation. Все мы не вечны, и когда мы оставим эту жизнь, мы получим новое тело и попадем в новую ситуацию. So somebody may be having great hardships in this life. In the next life, there may be no hardships, maybe all comfort. И возможно, кто-то в этой жизни испытывает огромное лишение, а в следующей жизни этих лишений может не быть, и он может жить в комфорте. We do not know what will be, but we are making arrangements. We are preparing for the next life by how we live this life. Мы об этом ничего не знаем, но тем не менее мы готовимся к следующей жизни уже сейчас, уже в этой жизни. So if we use this life very carefully in the service of Krishna, that will give us the greatest benefit. Если мы очень внимательно относимся к этой жизни и занимаем ее служением Кришне, то это даст нам огромное преимущество. We will benefit in this life and in the next life. И мы получим большие блага в этой жизни и в следующей. Go ahead. Еще более категорично та же мысль выражена в словах
Карабхаджаны Муни, обращенных к Махараджи Мими в 11-й песне Шримад-Бхагаватам 5.41. «О царь! С того, кто перестает выполнять предписанные для различных варн и ашрамов обязанности, полностью предаваясь лотосным стопам Господа, снимаются все его долги. Он не имеет обязательств ни перед великими мудрецами, ни перед предками, ни перед живыми существами, ни перед членами своей семьи, ни перед обществом. И чтобы очиститься от своих грехов, ему не нужно совершать 5 видов яджн, жертвоприношений. Преданное служение освобождает его от всех обязательств». Здесь имеется в виду, что как только человек появляется на свет, он оказывается в долгу перед очень многими. Он обязан великим мудрецам за возможность читать их авторитетные писания и книги. К примеру, мы пользуемся книгами, написанными Вьясадевой. Вьясадева оставил нам все веды. До того, как он записал их, ведические писания просто слушали, и ученики заучивали мантры, не читая, на слух. Позднее Вьясадева счел нужным записать веды, так как люди этого века имеют короткую память и не способны запомнить все наставления духовного учителя. Поэтому он записал всю ведическую мудрость, оставив нам Пураны, Веданту, Махабхарату и Шримад-Бхагавату. Okay, so Карабхаджана Муни, he is one of the sons of Rishabhdev. He's one of the 9 Yogendras. И Карабхаджана Муни был одним из сыновей Ришабхадевы. Он был одним из 9 из Навайогендра. Right, we were just talking about Lord Rishabhdev. He had 100 sons, and there were the 9 Yogendras. Karabhajana Muni was one of these 9 Yogendras, and he has come to teach this king, Maharaj Nimi. Мы только что говорили о Махарадже Ришабхадеве, у которого было 100 сыновей, одним из которых был Карабхаджана Муни, и он был одним из 9 йогендр, и он пришел к царю Ними. Махарадж Ними has nice questions. He's able to put good inquiries in order to hear the teachings. И Махарадж Ними задавал очень хорошие вопросы, горя желанием слушать наставления. So he's describing in this verse here how by surrendering to the Supreme Lord we become free from all debts and all duties and obligations. И здесь описывается, что предаваясь Верховному Господу, мы освобождаемся от всех долгов, обязанностей и обязательств. Because it's understood that when we take birth, from the time of our birth, we become indebted. We have debts to, for example, we have debts to our parents, and we have debts to our teachers, and we have debts to the leaders of the country. That they all provide different things for us. Поскольку как только мы рождаемся, мы тут же попадаем в долги. У нас есть долг перед родителями, перед учителями, перед правителями того государства, в котором мы родились, поскольку они все о нас заботятся. So we're meant to repay these debts. We're meant to, you know, give. You're meant to look after. Arrange for the parents, and you're meant to also give the teacher some money or something to show your gratitude to them for their teachings. И мы должны отдавать эти долги. Мы должны окружать заботой своих родителей, своим учителям. Мы должны давать какие-то деньги, чтобы выразить свою благодарность за то, чему они нас учат. And then, in the course of our life, we perform many sinful activities which are not religious, which are not pious, and we have to make up for them, we have to atone for them. И в течение всей нашей жизни мы совершаем множество каких-то греховных поступков, которые не являются благочестивыми, и мы должны как-то искупить их. So one way in which you can get free from sinful reactions is by doing yagya, by performing a sacrifice. И одним из способов избавиться от греховных реакций является проведение яги, жертвоприношения. And of course, the best yagya in the Kali Yuga is sankirtan.
the Sankirtan Yagya. That's very easy to perform and very powerful. И самой лучшей ягьей в Кали-Югу является Санкиртана. Это очень простая ягья и очень могущественная. So, but if one surrenders to Krishna, he doesn't have to do any of these things. Но если человек предается Кришне, ему не нужно не нужно заниматься всеми этими вещами. Because he's given himself completely for the service of the Supreme Lord. So he doesn't have to worry about other people. Поскольку он полностью отдает себя служению Верховному Господу, он ему не следует беспокоиться о других людях. Our teachers are pleased if they see that we have surrendered to the service of the Lord, then the teachers will be pleased, they'll be satisfied. Наши учителя будут удовлетворены и радостны от того, что мы заняты служением Верховному Господу. And our parents will also feel blessed that their child has become a devotee of the Supreme Lord. И наши родители также будут чувствовать, что они благословлены, что их ребенок является преданным Господу. And all the great sages like Vyasadeva, who wrote so many books, he will also be pleased. И также великие мудрецы, такие как Вьясадева, который написал множество книг, также будут удовлетворены. Because Vyasadeva is writing in all of his books, he's writing that we should surrender to the Supreme. Поскольку Вьясадева во всех своих книгах писал, что мы должны предаться Верховному Господу. So if he sees that someone is surrendered to the Supreme Lord, he will think very good, this is very nice. И если он видит, что кто-то предался Верховному Господу, то он думает, о, как хорошо, как замечательно. We want to encourage everyone to surrender to the Supreme Lord, to take up devotional service. И мы хотим воодушевить всех, предаться Верховному Господу и заняться преданным служением. So, we may feel... Oh, I'm not ready to be a devotee yet. I have so many debts, I have so many duties and obligations. И мы можем думать, ну, я еще не готов стать преданным, у меня так много долгов, обязанностей, обязательств. But if we are sincere, if we really want desire to surrender to the Supreme, then all of the debts, obligations, they're all nullified because we've given ourselves up to the Supreme Lord Krishna. Но если мы искренне и мы предаемся Верховному Господу, то все наши долги и обязательства они аннулируются, поскольку мы предаемся Ему. Go ahead. Мы обязаны и Шанкарачари, Гаутами Муни, Нараде Муни и многим другим мудрецам, знаниями которых пользуемся. Кроме того, мы обязаны своим предкам, поскольку родились в определенной семье, что обеспечило нам какие-то привилегии и сделало нас наследниками ее собственности. И во исполнение долга перед предками мы должны предлагать им пинду, просад после их смерти. Кроме того, мы в долгу перед всеми людьми, перед своими родственниками, друзьями, а также перед животными, особенно коровами и собаками, которые верно служат нам. Prabhupada says we are indebted. We have debts even to the cows and the dogs who give us so much service. So the cows, of course, they give us milk and they give us butter. They provide these nice things, so we have a debt to them. И здесь Шрила Прабхупада говорит, что у нас есть долги даже перед коровами и собаками. Коровы дают нам молоко и масло, и столько много еще замечательных вещей, поэтому мы перед ними в долгу. And the dogs, they will be our guard. They will, you know, if somebody comes, then the dog will bark. Who are you coming? Why are you coming here? I'm here. This is my place. И собаки, они всегда стоят на страже, всегда стоят на нашей защите. Если кто-то приходит, они нападают. Это мое место, они защищают свою территорию. So we take service from others, we become indebted to them.
То есть, когда мы принимаем служение от других, мы становимся им должны. Just like the forefathers, you know, our family, the forefathers, because they created us, they gave us the body, so we have a debt to them. Forefathers? Yeah, forefathers means like grandparents and great-grandparents. Mm-hmm. То есть у нас есть долги перед четырьмя поколениями. Наши родители, родители их родителей, их родители. So we live in that family, we take advantage, this is our family house, it's my mother's house or my father's house, we're living there, so we take advantage of their property. И когда мы живем в определенной семье, то мы пользуемся благами этой семьи, мы живем в доме наших родителей, в доме матери или отца, и таким образом получаем какие-то блага от той семьи, где мы родились. We take advantage of their money, you know, with their money they maintain us, they feed us, they give us, they arrange for our education. So many things we're indebted to them. Мы также пользуемся преимуществами денег нашей семьи. Они нас кормят, нас одевают, нас обучают. Таким образом, мы становимся должны. And then the great sages, Prabhupada mentioned Shankaracharya, Gautama, Muni, Narada Muni, the great sages. They write books, they give us knowledge, and we hear about how they live and how they're so renounced. So they're also giving us teaching. И здесь Шрила Прабхупада говорит о таких великих мудрецах, как Шанкарачарья, Гаутама Муни, Нарада Муни. Мы все читаем их жизни, описания, их наставления. And the instructions and so they give us teachings, so we are indebted to them. We have a debt to them. We have to repay them. И таким образом у нас возникает долг перед ними, и мы должны его отдать им. You take something from someone, you become indebted to them. You have to later on you have to pay them back. И если вы берете что-то у кого-то, то вы становитесь должны ему, и вы позже должны вернуть ему этот долг. But if we surrender to the Supreme Lord, then we become free of all the debt. Но если мы предаемся Верховному Господу, то мы освобождаемся от всех долгов. And everyone will be happy to see that, oh, this person has surrendered to become a devotee. Very good. И все будут счастливы, видя это. Они будут думать, о, этот человек предался, чтобы стать преданным. Это очень хорошо. Go ahead. Итак, мы обязаны полубогам, предкам, мудрецам, животным и всему обществу, и наш долг отплатить им своим служением. Однако, если человек становится на путь преданного служения, забывая обо всех своих обязательствах и вручая себя Верховной Личности Бога, то он одним махом избавляется от долгов и обязательств перед всеми остальными источниками своего благополучия. So, the same point is being continued, that if we simply surrender and become a devotee of the Supreme Lord, then we don't have to worry about all these other duties or obligations to repay people. И здесь продолжается та же самая мысль, то есть если мы предаемся Верховной Личности Бога, то мы избавляемся от долгов и обязательств перед всеми остальными людьми. Of course, we should be honest. We should actually surrender ourselves. We shouldn't just pretend that I'm surrendered so I don't have any debt anymore. We must really genuinely surrender to the service of Krishna. Но здесь мы должны быть честны. То есть это не значит, что внешне я честен, а на самом деле я только претендую на то, чтобы предаться. То есть это не значит, что я полностью предался Кришне, на самом деле только претендую на это. Мы должны по-настоящему истинно предаться Господу.
Some people will be clever and they will try to use this to get out of their duties, to get freed of their obligations. They will say, I'm a devotee, I'm surrendered to Krishna. But they haven't actually surrendered. И некоторые очень умные люди, они могут использовать это в своих целях, и они будут говорить, ну я свободен от всех моих долгов и обязательств, поскольку я предался Кришне. А на самом деле они не предались. Some people just pretend that I'm surrendered. They pretend I'm a devotee, but they don't really give up. И некоторые люди, они притворяются, что они предались Господу, притворяются, что они стали преданными, но на самом деле это не так. So, Krishna is saying, if you've surrendered, then it's okay, then it's good, you don't have any debts. But if you haven't surrendered, then you have to take care of these debts. И поэтому Кришна говорит, если ты на самом деле предался, то отлично, все хорошо, а если ты не предался по-настоящему, то ты должен заботиться о том, чтобы выплатить все эти долги. Okay, so surrender means using body, mind and words in the service of Krishna. И предание значит использование тела, ума и слов в служении Кришне. Surrender means we accept everything which is good for devotional service, and we give up everything which is not good for devotional service. И предание означает, что мы принимаем все, что благоприятно для преданного служения, и отвергаем все то, что неблагоприятно. We give up the meat, fish and eggs, intoxication, gambling and illicit sex. And we start to chant Hare Krishna, and we start to read Srimad Bhagavatam, and worship Krishna. И мы оставляем всю деятельность, связанную с мясоедением, азартными играми, интоксикациями и незаконными половыми отношениями. Мы начинаем повторять Hare Krishna, читать Srimad Bhagavatam и поклоняться божествам. And we understand only Krishna can protect us and maintain us. И мы понимаем, что только Кришна может защитить нас и поддержать нас. We may be thinking, oh, my family maintain me, my family protect me, but actually they cannot. It's only Krishna can give us protection and maintenance. И мы можем думать, что моя семья защищает и поддерживает меня, но на самом деле все это делает Кришна. На самом деле Он защищает и поддерживает нас. The parents cannot protect the child from getting sick. Родители не могут защитить ребенка от болезни. They try, but they're not so powerful. Они пытаются, но не обладают должным могуществом. So we have to take shelter of Krishna. That's important. Таким образом, мы должны принять прибежище у Кришны. Вот что важно. That is surrender. Это и есть предание. Okay, go ahead. В Бхагавад-гите Господь также говорит, оставь все свои занятия и просто предайся мне, и я обещаю защитить тебя от всех последствий твоих грехов. Кто-то может думать, что предавшись Верховной Личности Бога, он лишится возможности исполнять все остальные свои обязанности. Но Господь снова и снова говорит, оставь все свои сомнения. Не думай, что отказавшись от всех других занятий, ты лишишься чего-то, или в твоей жизни будет чего-то недоставать. Не думай так. Я огражу тебя от всех бед. Сам Господь Кришна в Бхагавад-гите заверяет нас в этом. Okay. So, Prabhupada is explaining like this, just like Krishna says in the 18th chapter Bhagavad Gita, if you give up everything, all your duties, and just take shelter of me, then I will protect you. Здесь Шрила Прабхупада приводит цитату из Бхагавад-гиты, где Господь в 18 главе говорит, оставь все свои занятия и обязанности, просто предайся мне, и тогда я защищу тебя. So, what people may worry, that, oh, if I surrender to Krishna, I won't be able to do all the things I'm supposed to do. I won't be able to do all my duties. И люди
Иногда опасаются, что если я стану преданным Кришне, то как же я смогу выполнять все свои обязанности, как же я смогу выполнять все то, что я должен делать. But Krishna says, don't worry, I will protect you. We have to have faith in Krishna that he's going to protect the devotee. Но Господь Кришна говорит, не переживай, я дам тебе защиту. И поэтому тот, кто является преданным Кришне, он получает защиту Господа. So faith is very important thing, and that faith should not be blind faith. И в это нужно верить. И тот человек, который обладает верой, это очень важно, но эта вера не должна быть слепой. Blind faith means, oh, I believe, I don't know why, but I just believe. Слепая вера, это значит, о, я верю, я не знаю почему, но я верю. So there's different degrees of faith. Someone's faith may be very weak, and they can easily be convinced that what they're doing is wrong. И есть различные степени веры, и, допустим, есть вера очень слабая, когда человека очень легко переубедить и сказать ему, что то, что он занимается, неправильно. And somebody has stronger faith, but they're not able to convince others that what they're doing is right. У кого-то вера более сильная, но при этом они не могут убедить других людей в том, что то, чем они занимаются, является верным, является правильным. But they have faith in what they're doing, and they don't want to stop. Однако у них есть вера в то, что они делают, и они не хотят прекращать это. And then there's a person on the topmost level. He has strong faith, and he's very good in convincing others. He can convince people that what he's doing is right. И есть люди, которые находятся на самой высокой ступени веры, их вера очень сильна, и у них есть сила убедить других людей в том, что то, чем они занимаются, является верным. So we have to develop faith that simply by serving Krishna, everything can be achieved. И мы должны развить свою веру, просто служа Кришне, и таким образом все станет достижимым. That is real faith, to think that simply by serving Krishna, everything is accomplished. И такова истинная вера, то что служение Кришне, служа Кришне, все становится выполнимым, все становится, всего можно достичь. Of course, devotional service doesn't mean to do nothing. It's not to become lazy and to stop all work, but it means to be active. Working in the service of Krishna. Конечно же, заниматься преданным служением это не значит предаться, это не значит стать ленивым и ничего не делать. Нет, это очень активная деятельность в служении Кришне. Prabhupada would always want to know, what are devotees doing? What service are you doing? И Прабхупада всегда очень интересовался тем, что делают преданные, каким служением они занимаются. And if you say, Prabhupada, I just sit and chant Hare Krishna, he would say, that's not good. You have to do some service. И если кто-то говорил, ну, Прабхупада, я вот сижу и воспеваю Хари Кришну, он говорил, это не очень хорошо, ты должен заниматься каким-то служением. So very important, we should be engaged in Krishna's service. И очень важно, что мы должны быть заняты в преданном служении. Okay, we will stop here. И здесь мы остановимся сегодня. Is there any question? Есть ли какие-то вопросы? Yes, there is a question from chat. Хари Кришна, ваше святейшество постепенно уходит. Уважение перед старшими преданными. Почему так происходит и как вернуть чувство благодарности и уважения? Hare Krishna, Your Holiness. The respect for the senior devotees is gradually disappearing. Why it is happening? Why is it happening? And how I can regain a sense of gratitude and respect?
Your respect for senior devotees is gradually going, you're losing gradually. Well, I don't know what's happened. You must have had some bad experiences with some devotees, huh? Ну, я не знаю, что на самом деле происходит. У вас, наверное, был какой-то плохой опыт, да? Sometimes we do see, like, somebody may appear to be a very good devotee, and they do a lot of service, but somehow after some time, you know, they just give up, and they want to do something else. Например, мы можем иногда видеть, что кто-то является очень хорошим преданным и выполняет очень много служений, но в какое-то время этот человек все оставляет и уходит. But we have to see what they did when they were in good consciousness. We have to appreciate the fact that they did do some service for Krishna. Но мы должны смотреть, когда они были в хорошем, в правильном настроении, что они делали какое-то служение для Кришны. Prabhupada, when sometimes when a senior devotee would give up Krishna consciousness and go away, sometimes the devotees would express their surprise to Prabhupada. И когда, например, старшие преданные оставляли преданное служение и уходили, некоторые преданные выражали свое удивление Шри Прабхупаде по этому поводу. And Prabhupada would say, don't be surprised who goes away, just be surprised that some people are staying, some people are not going away. Не удивляйтесь тому, что кто-то уходит, говорил Шри Прабхупада, а удивляйтесь тому, что кто-то остается и не уходит. So we have to understand how powerful Maya is, that even people who appear to be quite advanced in Krishna consciousness, they can be a victim of Maya. Вы не думаете, Maya очень сильна, и иногда те люди, которые кажутся, что они очень сильны и находятся в сознании Кришны, они попадают под это влияние Майи. The material energy is Krishna's energy. It's very, very powerful. Материальная энергия — это энергия Кришны, она очень-очень могущественна. So we have to appreciate the fact that people make an attempt to try to get out of this material world. И мы должны ценить тот факт, эти попытки, которые люди предпринимают, чтобы выбраться из этого материального мира. And people come and do some service. We should appreciate that they made some service. They did some. They made a contribution to the Krishna consciousness movement. They put in some. They did some real good activities. И если кто-то приходит и занимается каким-то служением в нашем обществе, делает какие-то вклады, взносы или пожертвования, то мы должны очень ценить это. Maybe they went out on book distribution for a while and they distributed books. That's wonderful. Very great service. Если, допустим, кто-то ненадолго вышел распространять книги, то это очень здорово, это очень замечательно, великое служение. Of course, they may not be doing it all their life. Some people do it all their life, not everyone, but there are a few people still doing it. Да, кто-то делает это служение, занимается этим служением всю жизнь. Конечно, этих людей единицы, но они есть. So we appreciate, you know, the fact that anybody did some service, that they did, they contributed some time for the service of Krishna. Но мы ценим и то, что люди делают изредка, иногда, когда они распространяют книги лишь иногда. Мы тоже ценим это. So we should respect that, that they gave some of their valuable time to try to serve Krishna, to go, maybe to do book distribution or to do some service in the temple. They may not be doing it now, but they did it in the past, and we should appreciate that.
и мы должны очень уважать и ценить то, что люди используют свое драгоценное время на то, чтобы пойти распространить книги, либо прийти в храм и сделать там какое-то служение. Возможно, они не делают это сейчас, но они делали это в прошлом, и мы должны ценить это. So we should offer respect to them on the basis that in the past they did do great service to Krishna. И мы должны выражать им почтение на основе того, что в прошлом они делали для Кришны очень великое служение. And we can be sure that in the future, at some point, they will come back and again take up devotional service. И мы должны быть уверены, что, возможно, когда-то в будущем они вернутся и снова займутся преданным служением. And some people, you know, they even they change their ashram, they change their situation. Like somebody may be a sannyasi, and he may give up his sannyas and decide he wants to be a grihastha. И иногда люди меняют свой ашрам, например, саньяси может решить, что он хочет стать грихаской. So Prabhupada tolerated these things. He encouraged them stay in Krishna consciousness. И Прабхупада спокойно относился ко всем этим вещам. Он просто говорил им: оставайся в сознании Кришны. Even though it's not good that they give up sannyas, but still somehow or other they became sannyas and they gave it up, and now they want to be grihastha. Okay, they still want to serve Krishna. That's good. Да, это, конечно, не очень хорошо, когда человек оставляет саньясу, но тем не менее он принял саньясу и затем захотел стать грихаской, но тем не менее он не оставляет преданного служения, и это очень хорошо. So we should respect them. We should respect all living entities because Krishna is in the heart of all living entities. И мы должны уважать таких людей. Мы должны уважать все живые существа, поскольку Кришна находится в сердце каждого. So especially somebody who is engaged in devotional service, we should respect them. И особенно мы должны уважать тех, кто занимался преданным служением. And just by respecting them, we make advancement ourselves. И просто выражаем свое почтение, мы сами продвигаемся, сами растем. We are offering the respects to what they represent, not to them as an individual, but to what they represent. Мы выражаем свое почтение не им, а то, что они представляют. So it's an important part of devotional service to respect the saintly persons. И очень важной частью преданного служения является выражение почтения святым людям. We want to make advancement. We have to offer respects to others. И мы можем расти только благодаря тому, что мы выражаем почтение другим людям. Even we offer respect to insects and ants, tiny creatures, tiny living entities. Даже если мы выражаем почтение каким-то очень маленьким созданием, каким-то малюсеньким насекомым. Because Krishna's in their heart. Поскольку Кришна находится в их сердце. And the heart of the great sages is more clean. А сердца великих мудрецов более чисты. So we should offer greater respect to them. И поэтому мы должны им выражать более серьезное почтение. So you have to deal with your mind. Your mind is the problem. Your mind doesn't want to offer respects. The mind wants to resist. Таким образом, вы должны работать со своим умом,
ваш ум не хочет выражать это почтение, ваш ум сопротивляется. The mind is finding reasons to reject that. Oh, these people are no good. Why we should bow to them? Why we should respect them? It's the nature of the mind to resist devotional service. И ваш ум, он отвергает, почему я должен склоняться перед этими людьми, почему я должен выражать им свое почтение. Просто ваш ум сопротивляется. Ум, такова природа ума, он сопротивляется преданному служению. So you have to really conquer the mind and get control of it. Make the mind do what it doesn't want to do. И таким образом вы действительно должны реально сражаться со своим умом и заставлять его делать то, чего он делать не хочет. The mind doesn't want to offer respects to these devotees, but you have to tell it, we're going to do it anyway. И ум не хочет выражать почтение таким преданным, но вы должны сказать, мы сделаем это в любом случае. And by doing it, you make spiritual advancement. You conquer the mind. И благодаря тому, что вы будете делать это, вы обретете духовное продвижение, вы победите свой ум. Just like there was this one devotee, I don't know, maybe you heard his name. His name was Brahmananda. He was a disciple of Srila Prabhupada in the very beginning, and he had a very big, strong body. Ей был такой преданный, которого звали Брамананда, может быть, вы знаете эту историю, и у него это еще было в самом начале, он был очень молодой, у него было очень большое такое тело. He was very powerful, and you know, when he was in the college, he was a champion wrestler. Nobody could defeat him. И он был очень в колледже. Он был чемпионом по рестлингу. Никто не мог его победить. So he became devotee of Prabhupada. He became disciple, and Prabhupada, you know, Prabhupada's body is not very big. He's quite small. So he said to Prabhupada, he said, you know, sometimes I don't feel like bowing down to you. И тело Прабхупады, оно было очень небольшим, очень маленьким. И этот ученик Шрилы Прабхупады говорил, иногда я чувствую, что я не склоняюсь перед вами. So Prabhupada said to him, yes, but do it anyway. Even though you don't feel like doing it, you do it anyway. И Шрила Прабхупада отвечал, даже если ты не чувствуешь это, делай это в любом случае. So don't let the mind trick you and resist. Не позволяй своему уму обманывать тебя и не позволяй ему сопротивляться. Okay. Next question. Следующий вопрос. Раджарани Матадж. Кришна Гуру Махарадж, Раджарани Брати из Владивостока, from Владивосток. Спасибо, Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Преданный должен быть сосредоточен на бхакти, Бхагавад-гита 18.55. Остальное все согласно стиху 2.14 и 9.22. Преданные с Ясасаны часто говорят о чистом бхакти, но на практике ведут другую жизнь и устраивают семинары по темам, как победить судьбу с помощью молитвы, как наладить семейную жизнь, как избавиться от стресса. И в этих лекциях нет бхакти. И при этом приглашают на эти лекции и преданных, и людей викарпы. Простите, что задаю такой вопрос, Гуру Махарадж, но как при таком раскладе оставаться вне двойственности? В голове получается каша и нет понимания, что же такое чистая бхакти. Спасибо большое, Харе Кришна. Харе Кришна, glories to Шрила Прабхупада. Please accept my humble obeisances. Thank you. The devotee should be focused on bhakti. It's the verse 18.55, and the rest is according to the verses 2.14 and 8.22. And devotees which are sitting on Vyasasana often talk about pure bhakti, but in practice they lead a different life and organize seminars on the topics like how to overcome fate with prayers, how to get rid of stress, how to establish a family life,
and there is no bhakti in these lectures, and at the same time, they invite both devotees and ordinary people to such kind of lectures, like Vikarmi. You can say Vikarmi. And I'm sorry to ask this question, Guru Maharaj, but how can you stay out of duality of this situation? How can what? How you can just stay out of duality of this situation? There is some mix in my mind, in my head, and I don't understand what. And there is no understanding what is pure bhakti. Thank you. Well, we have to understand that not everybody is ready for pure bhakti. So then maybe they're trying to create an audience of people who are in that category, who are not interested in pure bhakti, but who are looking for some solution to these kind of material problems. И иногда люди не пытаются привлечь людей, которые заинтересованы в бхакти, но ищут такую аудиторию, в которой люди заинтересованы в решении каких-то материальных проблем. So there maybe I don't know, but the people do these kind of courses like stress and family life and these things that this can bring in an audience of people who are not so willing to hear about pure bhakti. И иногда, когда люди проводят лекции на тему там о стрессе, о семейной жизни, это может это привлекает людей, которые не особо хотят слушать о бхакти. They want to people want to speak on these things, they want to attract people who are not much interested in bhakti, and the idea is that if they get them interested in their solutions, if they help them to overcome stress, and if they help them to improve their family life, then they'll have more confidence in what the devotees are saying, and gradually they can introduce them to Krishna consciousness. Какова идея всего этого, когда люди привлекают людей на лекции о стрессе или о семейной жизни? То есть они привлекают людей, которые хотят решить свои какие-то проблемы, и тем самым, решив какие-то сложности в своей жизни, они обретают какое-то доверие, какую-то уверенность в том, что нужно идти по пути к бхакти, нужно стремиться идти в этом направлении. Just like there are books, and now some books are emphasizing bhakti, pure bhakti, but other books are more like bridge books. They're like, you know, the idea is to bring people slowly to Krishna consciousness. Есть книги, которые, например, делают акцент на бхакти, а есть книги, которые являются мостиком к этому, и они очень медленно ведут людей к сознанию Кришны. Yeah, you bring people into Krishna consciousness indirectly by arranging these kind of programs, these kind of courses, and people become accustomed, they start coming to the temple, and they start, you know, and then gradually they get into kirtan, and gradually kirtan, and they like prasadam, and then gradually they start to hear pure bhakti. И, например, люди, когда проводят такие лекции, они косвенным образом, не напрямую ведут людей по пути к бхакти. И такие люди, которые слушают эти лекции, они постепенно приходят на программу в храм, постепенно начинают петь киртаны, им нравятся прасады, постепенно они становятся преданными. And we see in the Bhagavad Gita, Krishna gives the yoga ladder. Krishna begins, you know, he talks about karma kanda and karma yoga, and then jnana yoga, and then meditation, and like that, and gradually it comes to bhakti. И мы видим, как в Бхагавад-гите Кришна тоже постепенно подводит нас к бхакти. Сначала он говорит о карма-канде, потом о карма-йоге, о джнана-йоге, о медитации, постепенно приводит нас к бхакти.
Yeah, the bhakti doesn't come until up to, it begins in the seventh chapter. Krishna hasn't spoken about bhakti until you get to chapter seven. И только в седьмой главе Кришна начинает говорить о бхакти, он не говорит об этом в самом начале. So we have to be a little patient and tolerant about these things. Поэтому мы должны как-то терпеливо и с пониманием относиться ко всем этим вещам. We have to understand people, you know, they want to try these things, to try to attract new people, bring in new people, get them coming to temple. Мы должны просто понимать, что эти люди пытаются привлечь каких-то новых людей, чтобы они приходили в храм. Oh, that's good. You yourself are interested in pure bhakti. That's very nice. But not everybody's on your level. Вы можете делать сами, да, вы сами заинтересованы в чистой бхакти, но не все находятся на том уровне, на котором находитесь вы. So, you be tolerant. Mataji said that such kind of people who give such kind of lectures, they invite devotees to these seminars, to these lectures. Yeah, but not, then they may invite devotees, but that's just, you need some audience, right? You need an audience, and then it becomes more fun to, if you don't have any audience, the speaker needs an audience, and when there's, the more there's an audience, then it can create some atmosphere. Вы знаете, не всегда хватает аудитории для того, чтобы провести какую-то лекцию. Поэтому, когда есть определенное количество людей, определенная аудитория, то тогда легче создать определенную атмосферу. Devotees, of course, they also, sometimes they also have these problems, they also have stress and so on. And some, you often find devotees, they're not all devotees are interested in pure bhakti, even though they're devotees. И на самом деле у всех уже есть такие проблемы, то есть у преданных есть стресс и что-то еще, какие-то другие сложности. И еще к тому же не все преданные, они заинтересованы в чистой бхакти. These things, they don't last, usually. You know, they'll be there for, people try them, but you know, they don't last. It's not going to be, you know, like every day we have Bhagavatam class, every day we speak about pure devotion. But these kind of things, you know, they run off, they try it sometimes, and you know, and then they, you know, speak on this, speak on that, try different things, just try to attract people, keep them interested. И каждый день у нас есть утренние лекции по Шримад Бхагаватам, другие какие-то лекции, но все же мы должны, но люди в этом не особо испытывают к этому интерес, мы должны чем-то уметь заинтересовать их. Anyway, don't be disturbed, just be tolerant. In time, the whole thing will change. People will change, they give up. В любом случае, просто проявляйте терпение, и постепенно люди поменяются, люди изменятся. Next question? Yeah. Следующий вопрос из чата. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите мои смиренные поклоны. Вопрос. Преданный очень строго следующий всем правилам и предписаниям видит, что остальные преданные часто не выполняют их, и бывает, что у него начинает расти гордыня и презрительное отношение к другим вайшнавам, которых он считает несовершенными и недостойными. Конечно, преданное служение в таком настроении уже не может быть чистым. Это очень тонкая ловушка, потому что такой высокомерный преданный обычно не замечает за собой никаких недостатков. Он формально знает, что он слуга слуги,
но в реальности этому не следует. Как избежать такой ловушки? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. A devotee who follows all the rules and regulations very strictly sees that other devotees often do not follow them, and sometimes he begins to be proud of other Vaishnavas whom he considers imperfect and unworthy. Of course, the devotional service in this mood can no longer be pure. This is a very subtle trap, because such an arrogant devotee usually does not notice any shortcomings. He formally knows that he is the servant of the servant of the servant, but in reality, it's not like this. How to avoid such a trap? Thank you. How to avoid the trap of pride, thinking you're better than the ones who are not following. Well, yes, it's good that you're thinking like this, because this is definitely a problem. If we become a little proud about being better than others. Да, здорово, что вы об этом думаете, потому что действительно мы становимся немножечко начинаем гордиться и думая, что мы лучше, чем остальные. Therefore, Lord Chaitanya has taught us from the Shikshastikam, amanena manadena, that we must offer all respects to others, and we should not be eager for any respect for ourselves. И Господь Чайтанья в Шикшаштаке говорит, что мы не должны, мы должны выражать почтение всем вокруг нас и не должны желать почтения взамен. And Prabhupada often would sometimes use the saying, there's a saying in English, they say, pride comes before the fall. That somebody's proud, and then next minute then they're in Maya themselves. И Шрила Прабхупада часто приводил такую поговорку: гордость предшествует падению. То есть те, кто гордится, они сами находятся в майе. So we should always appreciate how powerful the material energy is, and we should think of ourselves very fortunate to somehow not to have been influenced by the material energy. И мы должны очень серьезно относиться к тому, насколько могущественной является материальная энергия, и быть очень благодарны за то, что мы об этом знаем и находимся вне ее влияния. And you should be praying to Krishna that you can remain like that and not fall down. И вы должны молиться Кришне, чтобы вы могли оставаться в этом состоянии и не пасть. Because as I said, the material, we don't know who's going to fall down. It's Prabhupada said it, it's just amazing that some people don't fall down. He wasn't surprised when people fell down. He said the surprising thing is that there's still some people trying to follow. Шрила Прабхупада говорил, что это очень удивительно, просто восхитительно, когда кто-то не падает, это удивляет. So we have to be aware of the false ego. False ego is thinking we're better than others. И мы должны стараться понимать, что держаться подальше от ложного эго, знать, что это такое, это думание, что ощущение, что ты лучше, чем другие. We should understand we're very fallen, very low. Our ego should be the same size as our soul. И мы должны понимать, что мы очень падшие, очень маленькие. Наше эго должно быть тех же размеров, что и душа.
The soul is 1/10,000th of the tip of the hair, so our ego should be of that size. И наша душа имеет размер 1/10,000 кончика волоса, так вот наше эго должно быть такого же размера. And we should be very careful that so many others have compromised and they're not following strictly and just somehow pray to Krishna to please protect me, that I won't fall into that trap. И некоторые люди, они очень и мы должны молиться Кришне, чтобы, пожалуйста, позволь мне не попасть в эту ловушку. We see even Bharat Maharaj in Srimad Bhagavatam, the example is there. Bharat Maharaj, he was so renounced, he gave up everything. He was emperor and he gave up everything. He went to Himalayas and he became attached to a deer. И мы знаем пример Бхарата Махараджа и Шримад Бхагаватам, который был царем и который отрекся уже от царства и ушел в Гималаи и привязался к оленю. So even though he was so advanced, he fell down. So it can happen, it's so easy. We have to be very, very careful. Therefore, we just have to very tightly hold on to the lotus feet of Lord Krishna. И несмотря на то, что он был таким возвышенным, таким продвинутым, тем не менее он упал, поэтому мы должны быть очень-очень осторожны и держаться за лотосные стопы Кришны. And continue to offer respects to others. Offer all respect. Просто мы должны продолжать выражать почтение другим. And consider ourselves to be very fallen, very unqualified. Считать себя очень падшими и неквалифицированными. And beg always for the blessings of the devotees. И молить каждого преданного в благословениях. And be a servant. Try to keep the mood of being a servant. Don't become proud and think you're better. И пытайтесь сохранять ему настроение слуги, не впадайте в гордыню, не думайте, что вы лучше. Remember, what was our position before we came to Krishna consciousness? Помните о том, каково было наше положение до того, как мы пришли в сознание Кришны. So we are simply made of the mercy of our spiritual master. Мы просто сотканы из милости нашего духовного учителя. And you should preach Krishna consciousness, and you should chant Hare Krishna constantly, and in this way you'll never fall down. И вы должны постоянно проповедовать сознание Кришны и постоянно повторять Харе Кришна, и тогда вы сохраните свое сознание Кришны, никогда не упадете. So these two activities can give you the greatest protection. The holy name, constant chanting of the holy name and preaching Krishna consciousness. И эти два вида деятельности, постоянное воспевание святого имени и постоянная проповедь, они являются очень сильной защитой. Lord Chaitanya transformed the body of the leper Vasudev. There was this one Brahmana, Vasudev, his body was eaten with worms and it had become very diseased. The leprosy was spread throughout his body. И Господь Чайтанья исцелил одного брамана, тело которого было покрыто проказой, и черви сидели на его коже, и все тело, он был очень болен. And if one of the worms which was eating his flesh would fall out, he would pick it up and put it back in his body.
И когда какой-то из червяков, который поедал его плоть, падал на землю, он поднимал его и водружал обратно во свое тело. But Lord Chaitanya came there and embraced him. And after the embrace of Lord Chaitanya, his body became rejuvenated and became very healthy. Но туда пришел Господь Чайтанья и обнял его, и после этого его тело регенерировалось и стало очень здоровым. So Vasudev, this Brahmana, he was worried. He said to Lord Chaitanya, he said, now I have this healthy body, I will want sense gratification, I will want to enjoy the material world. И этот Брахман Васудева был очень обеспокоен. И он пришел к Господу Чайтанье и спросил, как же теперь, имея такое здоровое тело, я теперь захочу наслаждаться этим материальным миром и испытывать какие-то чувственные наслаждения. So Lord Chaitanya said, yes, so therefore you must constantly chant the holy name and preach Krishna consciousness, and that will keep you out of Maya. И Господь Чайтанья сказал, да, но если ты будешь постоянно воспевать Святое Имя и постоянно проповедовать, то это будет держать тебя вдалеке от Майи. Okay. Another question? Any other question? Yeah. Лена Дмитриева, ваш вопрос. Да. Харе Кришна, дорогие преданные, Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои поклоны. Скажите, пожалуйста, когда я на работе раздаю просад, который с храма или который приготовила сама, но стесняюсь сказать, что это освященная пища. Что это значит? Потому что я знаю другие мои подруги преданные, они спокойно говорят, что это там освященная пища. А я вот стесняюсь. Что это значит? Что слабая вера? Или что еще? И как вообще нужно раздавать просад? Тем людям, которые еще не преданы. Харе Кришна. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble businesses. When I distribute prasadam at my work, the prasadam from the temple or which is prepared by myself, I'm too shy to say that it is offered food, offered to God. What does it mean? It's because my face is weak or something else, because I know that some of my friends, devotees, they're devotees and they're not shy. They tell people at their work that it's prasada. And how and what to do, why, what does it mean? And how should prasad be distributed? Mm-hmm. Well, sometimes it's safer to do like that because you're in a situation in your work, you're working with people around you every day, and if you give them prasadam and you tell them this is prasadam, then they will develop some opinion about you. I don't know, maybe they don't know you're a devotee yet. If you didn't tell them it's prasadam, then probably they don't know that you're a devotee of Krishna, right? Я не знаю, какая там ситуация, да, то есть обычно мы не говорим, что это прасад, если люди не знают, что мы являемся преданными Кришны, то есть я так понял, что люди на работе у вас не знают об этом, так это или нет? Do they know you're a devotee of Krishna? Ну, они как бы знают, что я в Харе Кришна. Вот. Ну вот, но я это не афиширую никак. Ну, они как бы знают. They know that I am Hare Krishna devotee, but I'm not just offers this, not advertise these things like this. Mm-hmm. Oh, they know you're Hare Krishna devotee. Mm. Yeah. Mm. So if they know you're a Hare Krishna devotee, you just tell them. You can. I mean, it's not a problem. If you want to tell them it's prasadam, generally
You know, we like to tell people this is offered to Krishna, this sanctified food, karma-free food, karma-free. Если, ну, если люди знают о том, что вы преданные Кришне, то я не вижу в этом каких-то проблем, чтобы им говорить, что это просад, что это пища, предложена Кришне, если вы, конечно, хотите. Обычно, когда мы предлагаем просад, мы говорим, что это пища, которая свободна от кармы, освобождает от кармы. You know, in a country like Russia, you have to be a little careful. You know the people yourself, it's up to you to decide if you want to tell them it's prasadam or not. И вы живете в такой стране, как Россия, и поэтому вы должны быть в этом плане немного осторожны, и вы должны сами решать, говорить им это или не говорить, что это прасад, поскольку вы этих людей сами знаете. If you feel uncomfortable to tell them it's prasadam, then okay, it doesn't matter. Если вы чувствуете какой-то дискомфорт в том, чтобы сказать им, что это просад, ну, хорошо, ничего страшного. Just the fact that they accept it, that it's coming from you, and they accept it, that's good. Просто хорошо, что они это от вас принимают. Это нормально, это хорошо. Гуру Махарадж, можно я уточню такой момент? То есть у меня внутри, я хочу чувствовать, ну, себя уверенно. И, не, может быть, вот это мое стеснение, что я как бы преданная, не такая, как все. Вот, я, наоборот, хочу свободно, вот, чтобы люди, ну, понимали, и чтобы, когда они пробуют, да, вот эту пищу, они, ну, говорят, что это вкусно. И, наоборот, я хочу говорить, что, да, вот, принимать эту пищу, вот, она Кришне предложена. А у меня какой-то стоит вот, ну, внутреннее, что я не такая, как все, какой-то такой вот, знаете, дискомфорт. Вот этот меня дискомфорт очень сильно беспокоит. Как от него избавиться? And the question is, there is a disturbing discomfort that I feel that I cannot feel this confident that I distribute this Krishna prasadam and people like this food and I can say to them that it's prasadam, it's very nice. So this feeling that I'm not this, not feel this confident, it disturbs me. Well, That's all it is. It's just confidence. Some people are very confident, they're very bold, and they go out there and they just say it, you know, they don't care. But you're a little more sensitive, you're careful how much you want to tell them. You're a different kind of person. You have to understand. Your nature is like that. You're more reserved and you're more cautious about telling people. И, ну, вы должны понимать, что есть люди, которые не очень решительные, они очень смелые, они ничего не стоят вот так вот в открытую что-то сказать, но вы другого типа человек и как-то более чувствительны. Вы должны понимать, что вы просто другая, и поэтому действуйте так, как вам удобно. I mean, quite likely, if you were to just say, yeah, this is from the temple, I brought this from the temple, you know, they probably say, oh yeah, we know you're a Hare Krishna. So they probably understand, you know, you give them food, they know you're a Hare Krishna, they probably understand the food you're giving is prasad. И, возможно, когда вы приносите, вы можете сказать, ну, это пища из храма, и они понимают, что вы из Хари Кришны, и они, возможно, понимают, что это прасад. Sometimes we're thinking, you know, very difficult, but if you just to tell them, they would say, yeah, we know you're Hari Krishna. It's not a big thing, no big problem. И иногда мы думаем, что это вот, ну, какая-то большая проблема, но когда вы людям об этом говорите, они говорят, да, мы об этом знаем, мы знаем, что ты из Хари Кришна. Спасибо большое, спасибо, я поняла. Хари Кришна. Thank you very much. You don't have to worry about it.
Well, if you tell them or you don't tell them, it doesn't make much difference. They probably know already. И даже как-то беспокоиться, скажете вы об этом или не скажете им об этом, разницы большой нет. Возможно, они уже об этом просто знают. Владивосток, Hare Krishna is very well known. And Hare Krishna, the Hare Krishna restaurant is very well known. И преданные из Владивостока, они о них знают все, и ресторан во Владивостоке наш очень всем известен. And most people know about Hare Krishna food, they know these things. И большинство людей знают о пище из Харе Кришны, они знают все эти вещи. Not a big secret. Это небольшой секрет. Харе Кришна, можно вопрос? Марина, вот здесь вот у нас очередь, Марина задаст следующий, можно? И потом через парочку вы, наверное, чтобы преданные все были довольны. Харе Кришна. Хайнан, да, Марина, а? Марина. Хайнан. Харе Кришна. Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны, все слава Шриле Прабхупаде. Это Марина Матаджи с города Санья, Китай. У меня вот такой вопрос. У людей иногда есть страх принять руководство. Возможно, они понимают, что с принятием руководства у них начнется новая миссия, но это положит конец их материальной жизни. Поэтому они боятся. Как можно помочь им побороть этот страх? Харе Кришна, спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. It's Marina from Sanya, China. Mm-hmm. People sometimes have a fear of accepting leadership. Perhaps they understand that with the acceptance of the leadership, they will begin a new mission, and this will put an end to their material life. So they're afraid. How can we help them to overcome this fear? Thank you. They'll begin a new mission and put an end to material life. Yeah, and this will put an end to their material life. So they're afraid that it will stop. In other words, if they become a devotee or something. Другими словами, вы имели в виду, что люди боятся стать преданными. Марина Матвеевна. Харе Кришна. Нет, они приходят на лекции, также слушают, но не принимают руководство даже по несколько лет. Спасибо большое. These people, they come to lectures and listen, come to the temple, listen lectures, but they don't accept the authority of the temple. They don't accept the authority of the temple. Yeah, people don't like to accept authority. We're generally, you know, we're here in the material world, we're all rebellious. We don't like to accept authority. И да, люди не любят принимать авторитет, и мы все в этом материальном мире такие, имеем бунтарскую такую природу, упрямую, упорную, мы не любим руководство. We all want freedom, we want liberation, we want to do whatever we like. Мы любим свободу, мы любим делать то, что мы хотим. But we're always controlled by the material nature. Но мы все находимся под контролем материальной природы. So the illusion is to think we're free, but we're never free. Это иллюзия, что все мы свободны, но мы никогда не свободны. If we surrender to Krishna, we're not free, we're controlled by the spiritual energy. И если мы, if we are free from the control of material nature. If we surrender to Krishna, we're under the spiritual energy. Если мы предаемся Кришне, то мы становимся свободными от влияния материальной энергии, и нас контролирует уже духовная энергия. And if we don't surrender to Krishna, then we're under the material energy, we're controlled by the material energy.
Но если мы не предаемся Кришне, мы находимся под влиянием материальной энергии, под ее контролем. So both ways we're controlled. То есть в любом случае мы находимся под чьим-либо контролем. Just a question of where do we want to be controlled. И просто вопрос в том, что где мы хотим быть контролируемыми, в чем. But people think I'm free. I do what I like. I eat what I like. Но люди думают, я свободен, я делаю все, что я хочу, я ем все, что я хочу. I don't follow any rules or regulations. Я не следую никаким правилам, предписаниям. But they're controlled by the modes of nature. They're forced to act. Но все они находятся под контролем гон материальной природы, и их просто заставляют действовать так или иначе. The material nature forces them to smoke and to drink and to mate and to take drugs. И материальная природа заставляет их пить, курить, принимать наркотики. And the result of all of these things is they take a miserable birth in the future. И результатом всего этого является то, что в будущем они обретают очень несчастное рождение. They suffer. Their suffering goes on in this life and in the next life, birth after birth. Их страдания продолжаются в этой жизни и в следующие рождения за рождением. They chose it. They chose to suffer. They didn't. Of course, they didn't think they're going to suffer. They thought they're going to enjoy. И они продолжают просто страдать. Но на самом деле они, конечно, думают, что они будут как-то наслаждаться, но тем не менее они все равно страдают. Just like the person thinks, I enjoy my drugs, but then they die. Of the drugs. Как, например, человек может думать, что я наслаждаюсь, принимая наркотики, но затем они от этого и умирают. And then the next life they may become the ghost, or they may take the birth in the hellish planets. И в следующей жизни они могут родиться привидением или на каких-то адских планетах. They have to suffer for their sins. И будут страдать за свои грехи. So. People don't like to accept this, so they don't like to hear. И люди не любят слушать обо всем этом. Не хотят прекращать это делать. So we don't preach too much about these things. We don't want to talk so much about it. We just encourage people, chant Hare Krishna and be happy, take prasada. И поэтому мы не слишком много проповедуем обо всех этих вещах. Мы просто говорим, повторяй Хари Кришна и будь счастлив, вкушай прасад. If people can chant Hare Krishna and take prasadam, gradually we can explain to them about spiritual knowledge. И если люди повторяют Хари Кришна и вкушают прасад, то постепенно мы можем объяснить им духовные знания. But they have to develop faith. They have to develop a faith in the holy name. They have to develop a faith in the prasadam. Но они должны развить веру в святое имя и в прасад. Just that they like prasadam. I like these things you bring. I like it. They're very nice. That's good. They're becoming devotees. И если они им нравится прасадам, они говорят: да, я люблю его. Я люблю это есть, то это хорошо, не становится преданным. If they like to sing the holy name, that's wonderful. They're really devotees. Если они любят петь святое имя, то это просто великолепно. Они истинно являются преданными. So Lord Chaitanya has this program for Kali Yuga because people are very fallen. They need to be given special mercy. So the holy name, Sankirtan, the holy name and prasada. И у Господа Чайтаньи была вот эта программа для Кали-юги, поскольку люди в этот век очень падшие, то лучшим средством для них является Санкиртана и прасада. So, you just try to give people the holy name and prasadam.
and help them to get develop faith, like that faith in the holy name, that they like this chanting. Просто давайте людям святое имя и просад, и пытайтесь помочь им развить эту веру в воспевание, помогайте им воспевать. We don't need to explain to them all the rules and regulations that can come later. Мы не должны объяснять им все эти правила и предписания, все это придет позже. Somehow or other, get them attached to Krishna. Krishna in the form of the holy name and Krishna in the form of prasadam. Так или иначе, попробуйте дать им привязанность к Кришне в форме святого имени, в форме прасада. Hare Krishna. Krishna, next question. Yeah. Question from chat. Может неуважение развиваться из-за невнимательного воспевания? Alexander asks, can the disrespect to the senior devotees, I think, develop because of unattentive chanting? Yes, from offensive chanting. It could be. What? That could be the cause, inattentive chanting. All the offenses come from inattentive chanting. Все оскорбления исходят из-за невнимательного воспевания. So that's the first offense, to blaspheme the devotees. И таким образом первым оскорблением является неуважение к преданным. The first offense is called the mad elephant offense. It destroys everything. И первое оскорбление называется оскорблением бешеного слона, который разрушает все. So you have to chant carefully, chant with attention. Вы должны очень внимательно повторять с большим вниманием. So that's very important point. You want to chant somewhere where you can really concentrate on the holy name. И вы должны к этому подходить очень серьезно и воспевать там, где вы можете хорошо сосредоточиться на воспевании святого имени. Are you from Vladivostok? Вы из Владивостока, Александр? Так, если Александр не может ответить, то кто-нибудь может ответить за него? Откуда Александр? Из Владивостока, Хари Кришна. Yes, he's from Vladivostok. Okay, so we have the good temple. Can you go to temple there? Go to temple and chant in the temple room, in front of the deity. Если вы можете поехать в храм, то приезжайте в храм и воспевайте нам, сидя напротив божеств. You get more mercy, more power. Тогда вы получите больше милости, больше силы. And chant to hear. You should hear the holy name. И воспевайте так, чтобы вы слышали святое имя. So attentive chanting, very important. Внимательное воспевание очень важно. And it's good to chant in the morning. If you can get up early in the morning and chant, very powerful. И вы должны повторять рано утром, если вы можете это делать, то это воспевание очень могущественно. Don't talk when you're chanting. Just chant. Не говорите, что вы читаете, да, не говорите об этом, а делайте просто это. Don't look at your handphone. Не смотрите в телефон. Just concentrate on the holy name. Просто сконцентрируйтесь, сосредоточьтесь на святом имени. And see the deities. И смотрите на божества. Don't see all the ladies around you. Не смотрите на женщин, которые вокруг вас. Just see the deities. Просто смотрите на божества. Yes. Another question? Yes.
Матаджи, вот Анастасия, по-моему, хотела задать вопрос. Анастасия, Владивосток. Да. Гуру Махарадж, благодарю вас за лекцию. Примите мои смиренные поклоны. Вся слава Шриле Прабхупаде. А у меня такой вопрос, три вернее. Вот три уровня преданности, не преданности, а веры. И от чего зависит вот эта вот вера? Это собственные усилия, либо это совместно, как, возможно, благословение старших, благословение Кришны, или вот все-таки это именно собственное преодоление трудностей каких-то именно в духовной жизни? Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. You talked about three levels of faith. What does it depend on, this faith? Because of our own efforts, it's because of the blessings of the senior devotees, or it's because of the blessings of Krishna? Mainly the blessings of the senior devotees. В основном это зависит от благословений старших преданных. If you associate with people who have strong faith, then you will also develop strong faith. Если вы общаетесь с людьми, у которых есть сильная вера, то вы также сможете ее развить. But if you associate with people who are very weak and who are critical and have no faith, then it will also influence you. Но если вы общаетесь с людьми, которые слабые, у которых нет веры, то это также окажет на вас влияние. So it's very important to get the right association. То есть очень важно иметь правильное общение. So hearing from senior devotees and reading Prabhupada's books, hearing Prabhupada's teachings, that's very important. И очень важно слушать то, что говорят старшие преданные, а также читать те наставления, которые Шрила Прабхупада дает в своих книгах. Right? We have Prabhupada's lecture tapes translated into Russian. You can hear them, and you can also read Prabhupada's books. У нас есть лекции Шрилы Прабхупады, которые переведены на русский, и вы можете слушать их, а также читать книги Шрилы Прабхупады. You want to read all of Prabhupada's books. Вы должны хотеть прочитать книги, все книги Шрилы Прабхупады. Means you have to read the whole Srimad Bhagavatam and the whole Chaitanya Charitamrita. То есть прочитать весь Шримад Бхагаватам, всю читание Чаритамриту. This will help you to develop strong faith. Это поможет вам развить сильную веру. Благодарю. Thank you. Hare Krishna. И вот у меня такая ситуация. То есть у нас Матаджи, она хорошее выполнение выполняла, служила, но по какой-то причине, то есть она ушла сейчас из именно движения ИСКОН, и, в общем, а мы дружили, общались. И мне хочется ее поддержать, допустим, привести просад, как-то вдохновить, но при этих встречах, то есть она мне хочет навязать о том, что... там что-то про гуру ИСКОН, ну что-то негативное про ИСКОН. То есть стоит ли общаться с преданным, ну то есть, как говорят, бывших преданных не бывает, да, но то есть она сейчас как бы выбрала другую линию, другую ветвь, и других друзей своих тоже вдохновляет, чтобы они перешли. Вот, я понимаю, что это осквернение, ну сам человек хороший, вот как вот быть, какие-то действенные рекомендации? I have one situation. One of my friends, she left ISKCON and just chose another line,
And because we are friends, sometimes I just meet her and bring her prasadam and try to encourage her. But at the same time, she just she likes to tell me that some negative things about Guru of ISKCON. And the question is that should I associate with her? She's a good girl, and I want everything will be good with her. But is this association is good for me? And what can I do for her? Well, if she's talking negative things, then it's not good association. И если она говорит, ну, что-то негативное, то это тогда не очень хорошее общение. If all she can say is bad things about ISKCON, then it's not very good to be with her, to associate with her. Если она занимается только тем, что рассказывает какие-то негативные вещи об ISKCON, то быть и общаться с ней не очень хорошо. Unless you were a very strong preacher and you're able to convince her and tell her about the things which she's saying, if you were able to explain them and say, you know, actually it's not so wrong, not so bad, you have to be able to, you know, argue with her. If you're not able to defeat her, then it's not good for you to stay with her. Конечно, если вы при этом не являетесь очень хорошим проповедником, и ваша вера настолько сильна, что вы можете переубедить ее и опровергнуть все ее доводы, только в таком случае есть смысл общаться. Иначе, если вы ваша вера и ваша убежденность не настолько сильна, то, конечно, общение такое оно неблагоприятно. So yeah, you have to be careful about association. Try to associate with devotees. Now she was a devotee before, but now she's not devotee. So you cannot be the same with her. You know, she's changed. So you have to also be a little different in your relationship with her. И если раньше, допустим, она сейчас была преданной, сейчас преданной не является, то есть она, скажем так, изменилась, поэтому нет необходимости поддерживать с ней те же отношения, также с ней общаться. То есть вы также должны немножко внести отличия в ваши с ней отношения. So people who are not devotees and you don't want to take their food, you don't want to reveal your mind in confidence to them, you be careful. You just you can respect her in the mind, but keep a distance from her. И таким образом мы не принимаем пищу тех людей, которые не являются преданными, не раскрываем им какие-то свои, не доверяем им свой ум, свое сердце, и таким образом вы можете выражать какое-то почтение в своем уме ей, но при этом сохранять дистанцию. Do you understand how to deal with her? Понимаете, да, как теперь с ней взаимодействовать? Да, я... Мне сейчас все понятно. Yes, I understand now. Okay. Она как раз хорошо готовит, поэтому любит угощать преданных просадом, ну, своим же. She cooks very nicely and she likes to give people prasadam from her new line. Or the one who left is gone. She's still. Yeah, she left is gone, but she just she came to another line. Is she still vegetarian? Она вегетарианка все еще? Да, вегетарианка. Yes, she's vegetarian. She's still following all the principles of Krishna. И следует всем принципам сознания Кришны? Ну нет. No. What's she doing? А чем она занимается? Что она делает? Так, ну, она, то есть, повторяет мантру, я так поняла, но просто она другое, как, я просто не знаю, другого,
Да, она выбрала, то есть из-за негативного общения с одним молодым человеком, который к нам в храм, кстати, ну, приходил и приходит, вот, и поэтому как бы сейчас многих преданных она, ну, агитирует, вдохновляет на то, чтобы перейти. She just, as far as I know, she's chanting home names, but she just choose Naza Sampradaya because of the association with one young man who came to our temple, and just she had negative association with him, and now she encourages other devotees to change Sampradaya, just like this. Oh, another Sampradaya. Yeah. What Sampradaya is this? Какая Сампрадая? Я закрывала уши и убегала, когда она мне говорила о чем-то подобном. Но Махарадж знает эту Матаджи. Она медитировала на него, как на духовного учителя. I don't know really, because I just closed my ears and run away. Okay. When she began to talk about all the things, but... What? Как? Nityananda Vamsa. She just, Anastasia tells that, you know, this Mataji, she want just, she chanted your pranama mantra. Oh, really? Yeah? Okay. Anyway, she's gone to another sampradaya. It's okay. She's still practicing spiritual life. Но если она ушла в другую сампрадаю, то ну, хорошо, ну, это хорошо, она просто практикует, продолжает практиковать свою духовную жизнь. So we wish her good luck. Wish her good luck in her spiritual journey. Просто пожелайте ей удачи на ее духовном пути. Okay, so are there any other questions here? Yes, there is a question from chat. Hare Krishna, Guru Maharaj, примите мои смиренные поклоны. Вопрос, если преданный передает просады, что с этим делать? Я о себе, с одной стороны, это хорошо, но потом лень и состояние расслабленное. Как с этим быть? Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. If devotees overeat prasada, what should we do about this? Just talk about myself. On the other hand, this is good, but then laziness and relax, just state how to deal with it. Overeating prasada. Yeah. Well, you have to try to be regulated. Important thing is don't eat at night. Try not to eat at night. Don't eat grains in the night, especially. Просто попытайтесь это контролировать. Не ешьте поздно вечером, там где-то по ночам, особенно зерновые. Prabhupada encouraged new devotees to take more prasada. It's very good. Keep them attached to Krishna. Take more prasada and have more love for Krishna. И Шрила Прабхупада воодушевлял новых преданных есть больше прасады, чтобы они могли развить вкус Кришны, любви к Кришне. Not a big problem, taking more prasad. But, of course, try to control the tongue. You eat too much, then it puts more weight on the belly, makes you tired, lazy. Ну, не совсем такая большая проблема, есть много просада, но на самом деле вы просто должны контролировать язык, раз это делает вас ну, ленивой какой-то. So you eat more prasadam, you have to do more service. Если едите много просада, чем больше просада едите, тем больше служения тогда делаете. So try to do more service if you eat more. Если, поэтому, если едите больше, то
больше и служением занимайтесь. Okay, that's not a very serious problem. Это не такая серьезная проблема. Just if you keep eating prasadam, you'll never go away from Krishna consciousness. Если вы едите прасад и вы продолжаете этим заниматься, то вы никогда не уйдете из сознания Кришны. All right, so we will stop here today. Хорошо, сегодня мы здесь остановимся. So, wish you all happy Christmas marathon. Try to keep busy. Christmas marathon. Try to distribute Prabhupada's books. Я всем желаю хорошего рождественского марафона. Желаю всем хорошего распространения книг Шрилы Прабхупады. That's a very wonderful service if you can distribute even one book. Prabhupada is very pleased. И это очень замечательное служение, если вы распространите даже одну книгу Прабхупада, этим очень доволен. Okay. Шрила Прабхупада ки джай. Джай. Гор Бхакта Вринда ки. Джай. Гор Примаде. Хари Бол. Thank you very much. Thank you. Bhakti Vignavinashana Rasimha Maharaja ki. Tadyayana.